На конкурс дети читают стихи для labyrinth.ru. Лёва Титов, 2 года 8 месяцев, город Киров. Весенняя гроза. Тютчев. Весенняя гроза. Тютчев. Ты люблю грозу в начале мая, когда весенний первый гром, как бы звязья, играя, грохочет в небе голубом. Гремят раскаты молодые, под дождик брызнул, пыль летит. Повисли перлы дождевые, и солнце нить золотит. Скорей бежит поток проворный, в лесу не мокнет ключи, кран и давний сной, и шум горный, все в тот весело кроман. Ты скачешь, ветреная геба, тормози весело орла, как печальщий кубок с неба, смеясь, на землю пролила.